В современных условиях перед экономикой Вольногорского горно-металлургического комбината стоит задача обеспечения устойчивого роста путем развития. Именно стратегия развития предприятия обеспечит увеличение темпов производительности труда и повышение конкурентоспособности выпускаемой продукции. Решение поставленной задачи возможно только в контексте модернизации, замены используемых технологий и оборудования. Ни для кого не секрет, что большинство производственных предприятий на Украине сейчас переживают трудную ситуацию. Выход из этих ситуаций как бы один. Либо же улучшение качества продукции, либо увеличение ее выпуска и снижение энергозатрат на ее производство. Сегодня я хочу вам рассказать о так называемом нововведении или же модернизации по обогатительному производству. Некоторый срок уже это оборудование отработало и показало довольно-таки хорошие результаты. Сейчас мы находимся на участке измельчения концентратов обогатительного производства, где смонтирован и введен в работу картриджный фильтр. Суть его работы. При измельчении концентратов образуется мелкодисперсная пыль, которую очень тяжело уловить. Если ранее она попадала в открытую атмосферу, та часть, которая не улавливалась мокрым способом, то сейчас с помощью картриджного фильтра мы можем основную массу этой мелкодисперсной пыли уловить, во-первых, вернуть в товарную продукцию, во-вторых, защитить окружающую среду от влияния этой вредной пыли. За счет того, что был введен картриджный фильтр, мы смогли увеличить объемы выпуска молотого цирконового концентрата. Хоть это и не очень большие проценты, но по месяцу и погоду получается довольно таки значительный экономический эффект. Плюс мы ушли от мокрого осаждения этой пыли. То есть, есть значительный эффект экономии энергозатрат по воде, в том числе и по электричеству. Мы перестали складировать эти шламы, которые ранее были уловлены водой в шламохранилищах. Воздух, практически чистый, отходящий в данный момент от картриджного фильтра, не вызывает такого загрязнения атмосферы, как могло бы быть раньше. Кроме всего этого... Катриджный фильтр работает полностью автономно, независимо от вмешательства человеческого фактора, здесь минимизировано. То, что мы на нем отработали, уже некоторое время показало и хорошие результаты, и эффект, и прирост получения продукции. На данный момент, благодаря содействию нашего руководства, наших инженеров, мы имеем возможность получить второй катриджный фильтр, установить его на вторую линию, скажем так, Здесь у нас линия измельчения цирконового концентрата. Такой же картриджный фильтр подобного образца будет установлен на линию измельчения дистенового концентрата. Экономический эффект ожидается примерно тот же. То есть мы со временем сможем полностью отказаться на данном участке измельчения концентратов от технической воды, стоимость которой довольно-таки немаленькая. Сможем улучшить экологическую ситуацию на нашем предприятии и добавить прирост продукции. Ну, наверное, в завершении хотелось бы поблагодарить руководство, которое содействует всем нашим начинаниям в области модернизации, в области развития оборудования и самого нашего производства.